Привет, народ! Противовес мнению, то, что китайский мотоцикл сыпется прямо с завода, то, что это все говно, стоит или нет его брать. Вот этот мотоцикл сейчас проехал 5500. Вот его состояние. Хозяин за ним следит, вовремя все меняет. Сейчас мы подкинули ему новую цепь и звезды, потому что все, ресурс. Проверили компрессию, заменили свечку, почистили фильтра, поменяли это все. Вот, мотоцикл как с завода. Все на нем работает, все на нем заводится, все на нем светится. Компрессию померили. 11 очков он на холодную у него показывает. Без проблем. Вот так вот. Так что, конечно, брать китайские мотоциклы и следить за ними. И все у вас будет работать, ездить. И не будете знать проблем.